Смотрите, птица пьет воду с собачьей кастрюли, ну пила, по крайней мере. Собака рядом ходит, вообще плевать. Ого, офигеть. С кастрюли собачьей пьет. Да, что касается жира, плюс 38 вроде или 39. Все клюет что-то. Прям с собачьей кастрюли воду пьет. Вот это отчаянность. Не отчаяние, да, отчаяние от жары. Вот. Ну, жарко настолько, имею в виду. Что еще делать, если вот воды хочется?